Привет, друзья! Это снова я, Александр, и вы на моем канале. Продолжаю вам показывать и наблюдать за нашим Байкалом. Вчера я вам показывал, был штиль, а сегодня, смотрите, Байкал решил пошуметь. Вот. Это да, как на море, друзья. Ох, сегодня погода тоже хорошая, ветер теплый, волна идет. Вот такая волна. Да, хорошо. Прям видно. Ветер теплый. И кто помнит, я уже говорил, с той стороны, там у нас Ангара верхний называется. И ветер оттуда, и называется ветер Ангара. Такой ветер, конечно, он всегда волну несет хорошую. А вон там, в сторону, далеко южнее, где Иркутск, там у нас Нижняя Ангара. Вытекает Байкала. Вот у нас Ангара втекает, а там внизу вытекает. Так что, друзья, быстрее приезжайте в гости, пока зима не началась. Ну и зимой можно. Да, прибой хороший. Прям как Черное море. Друзья, надеюсь, вам понравится. Не забудьте поставить лайки, пишите комментарии. Но это еще Байкал не разошелся. Бывает волна, и правда, как на Черном море или на других морях. Красота, да и то. Ладно, друзья, всем пока, до встречи. Надеюсь, вам понравилось. Пишите комментарии. Будем ждать вас в гости. Приезжайте. И до встречи, друзья. Всем пока. Привет, солнечной Бурятии. Вот вам солнце. И до встречи.